Вот сегодня празднуем Варфоломей Варнавы. С этого дня идет на убыль день. Еще и лета не было, как уже идет на убыль. Вот как летит время, как Господь торопит его. Недавно пост был, вот уже Троица прошла. Блюдите себе, говорится в Писании, ибо всем опасно ходить. Ложитесь с Господом, поднимайтесь, будьте в дороге. Не сводите время понапрасну, чтоб ум был занят молитвой у вас. Пусть идут помыслы, размышления. Но чтобы это было в молитве, тогда благая мысль полагаться будет на сердце. И будете право мыслить. А главное то, что вы будете в Боге, будете крепнуть с дня в день больше и больше. Во вере православной.